Шановний містер, я виражаю свої емоції за допомогою музики. А як виражаєш свої емоції ти? Я виражаю свої емоції за допомогою спорту, за допомогою також музики та багато інших різних е, діянь, які можна було б уявити собі. Почему я должна научиться делать это? Во-первых, будет сердце через его желудок, это все знают. А, Во-вторых, вместо девушек, да, кухня? Это шутка. Оля, понятно? В-третьих, все-таки украинское народное блюдо. Да, а теперь ответ на вторую часть вопроса. Почему я должна научиться делать это? <плодисменты> а, ваши аплодисменты. Физико-математический факультет. Участник под номером два. Ясен Шекла. И на микрофон уже идет участник под номером три. Кравченко Женя. Факультет Лингвиста. Чим ви любите займатися наодинці? А дівчінки радують вопросами. Ну насправді я займаюся саморозвитком. Я... Вільний час я присвячую заняттю спорту та своїм друзям. Пути. Я говорю так. А что видишь ты? Юра, я знаю, что ты видишь, кроме кубы-коробы-косей ее, правда, работы. Але я видишь, кроме того, работы-то так. Удивляешь свою девушку? Uh, я считаю, что девушку надо удивлять не только словами, но и своими поступками. у человека нет возможности удивлять ее все-таки своими поступками, то ему надо приложить все усилия для того, чтобы девушка поверила, что он, если бы у него была эта возможность, он бы мог удивить ее. Лично я удивляю свою девушку всеми возможными способами. И нет, я не... Вы не подумайте. Ты про саморазвитие говоришь. Я говорю про развитие, я говорю про романтику, конечно же, же без нее. І учаснику, скажи, будь ласка, що можна зняти з голої дівчини? Відео! Ну, з голої дівчини можна зняти багато чого. А, перш за все, це скромність, а, скутість. Ну надо хоть что-то оставить, да? Руковский богдан, выключить электронные картинки У главного Юра, факультет прикладной математики. Номер 7. Привет, счастливчики. У меня такой вопрос. У тигра тигренок, у льва львенок, а кто будет у леопарда? леопарда будет э, маленький э, комочек э, живого да? существа какого-то. Ну, вот, допустим, так. Укладывай, Юра, факультет прикладной математики. Давайте теперь поаплодируем еще раз всем, всем участникам. Первых семерка отлично справиться. Привіт! Я заради дівчини був готовий роздягнутися та сфотографуватися біля пам'ятнику Шари. А накий безглузд дівчинок заради коханої дівчини готовий ти. Ради <риклад> дівчинки я готов не а готовий це зробити. Я вже зробив очень много безумних поступків на самом деле. Ради нее готов покорить и берест спрыгнуть с парашютами, без него, с чего только можно. Ваш аплодисмент, по номер 8, Дмитрів, підійшов, участник по 9 работи, Сиченко Питы, факультет менеджмента и маркетинга. До микрофона в Жеппи дешево, участник меноморандель, вида контри. Привод обученный факультет. Мене? Як ще студентов? это биотехнологии это биотехники, интересное клонирование. А кого бы клонувал ты? Кого бы клонувал ты? Кого бы клонировал ты? Все клонка кого-то. E, я думаю, что клонировать кого-то не стоит вообще. Все люди. Не клонировать это не бить. не стоит вообще в жизни, потому что все люди разные, просто личности. Каждый из нас личность, не надо вторую такую же. по собственному желанию. Должна ли она после этого отрабатывать еще две недели? Я считаю, что она по-любому должна отрабатывать. Недели две или три. Ну, по, по минимуму хотя бы готовить больше, который я очень люблю. Участие в ПТК-10. все телеграммы, радиотехнический факультет. участник. Что для тебя успех, а что разочарование? Поскольку в моем жизни был только успех, разочарования не встречал, то успех это поспешка на лице моих друзей. Это главное. Тенисенко Артем, химико-технологический факультет. Участник номер 12, Момо Привет. Скажи, пожалуйста, чем вы отличаете шаров копыи от шаров нау? Как минимум тем, что шаров капуи стоит на поляне, где реально гуляют, а шаров нау стоит на мини-поляне, на которой сложно, на которой отдыхают, на которой просто лежат после форсажа. Причем капуишники и там, и там. <laughs> Ломакин Александр, номер 13, инженерно-химический факультет. <laughs> Уважаемый участник, а мне к тебе вопрос. Если бы тебе сказали пойти туда, не знаю куда, и принести то, не знаю что, куда ты пошел и что ты принес? Это был риторический вопрос, или отвечать все-таки придется на него? Мой ответ, я бы пошел туда, не знаю куда, затем не знаю чем. Это бы принес вопрос. бы то, не знаю что. С тем, не знаю с кем. С тем, не знаю с кем. С тем, не знаю, с кем не знаю. Аплодисменты! Не знаю, я пришел по канале и пройдет в три углу, в Участник по номер 13, Ломакин Александр. Я сейчас к приглашаем. Участника под номером 14 Мещеряков Сергей, Институт телекоммуникационных систем. Дорогой участник, когда бабочки влюбляются, чувствуют ли они людей у себя в животе? Можешь в темноте отвечать. Главное, чтобы они потом с утра не чувствовали бабочек у себя в голове. Mas Наверное, чуть выше среднего, это было на да, полгода назад. Потому что ее через КПИ ниже не может быть. А уровень квипов? Вот. Чего? Аплодисменты, Александр Черный, сварочный фокусер. Участник минором 16, Рожевский Роман. Вы давно чем были Спонсор мого відеопитання питання чай, кава. Чай, кава! Два в одному. А який спонсор вашого виступу? Так, да. Хто спонсор вашого виступлення? Поясню, ви Вы зараз виступаєте. можно придумать. То есть кого-то. Кто ваш спонсор? Ладно, а я дам целый список. Итак, давай вот с генерального. <реклама> Горячие дуры. участник. Все знают, что в КПИ очень холодно зимой. А как согреваешься ты? участники. У меня к вам вопрос. Как сказать моей маме, что мы парень гей? Идите и сказать, человек не должен ничего заработать. Просто проблема в том, что он сразу себя позиционирует как девчина. Поэтому... А, а что вы по факультет электронных и космических? считать пистолет, лежащий в холодильнике, холодным оружием. Разве что, если положить его в морозилку? А так там плюс 6 это не холодно. Еще. сделали министром образования. Внимание, вопрос. Как ты считаешь, возвращаться — это плохая примета? <связать> нет. <связать> нет, если по возвращению в зеркало посмотреть. <связать> Кстати, если я не ошибаюсь, еще не выбрали, нет? Рон, зверь не этот вопрос был написан на случай, а вдруг сегодня выберут. Его таки не выбрали. Поэтому э, давайте так, аплодисменты всем участникам. Э, у вас получилось мега круто. Спасибо, ребят.